Земля, холодная ВСУ. Холодный ВСУ разрешаю. После длительного простоя было нормально. Ну чего это делать? Или топливо попало, или масло попало. Скажите мне время кто-нибудь точно. Компрессорный час или... Раз 30 дней проверили. Зимний выдох. Ну, когда у нас есть объемная работа. Запуск ВСУ. Запуск ВСУ разрешаю. Вот сейчас уже горячий запуск. Есть. Есть поджиг. Поджиг наблюдаю. Отлично. Отлично. ВСУ на малом. Время. Малый ВСУ наблюдаю. Греем 3 минуты. 3 минуты. Первый-то нам не надо, наверное. Первый, да, можно включить. А вообще-то, ну, не открывай это пожарный кран. Третьему холодная. Холодный третьему разрешаю. Третий пошел. Серег, по 2 будем крутить, по 2 раза. Хорошо. Холодный четвертому разрешаю. Четвертый пошел.